Всем привет! Сколько из нас потратили часы, пытаясь редактировать PDF? Возможно, вам нужно было заполнить форму, объединить документы или просто что-то быстро аннотировать, а потом сталкиваться с неудобными инструментами, запутанными интерфейсами или дорогими подписками. Я тоже был там, пока не открыл для себя UPDF. Сегодня я вам расскажу о практичности UPDF и покажу не какую-то сложную демонстрацию, а реальную задачу из моего рабочего процесса. И посмотрим, оправдывает ли он свое название. Поехали! Ну что, поехали запускать наше UPDF. Это вот такое вот приложение. Есть оно как на Windows, так и на Mac, так есть и приложение на телефон. Вот такое вот открывается окошко. И в чем, собственно, вообще его прелесть? Вот давайте, к примеру, у меня была такая рабочая задача. Был такой небольшой справочный PDF-гайд. И вот здесь у меня, вот как видите, есть такая панель навигации, но она как бы отсутствует, ничего здесь не нажимается. Я загрузил этот PDF-файл в UPDF, и здесь можно вот нажать кнопочку и после этого задать вопрос ИИ о том, какие, так скажем, слабые места вот этого вот моего PDF-файла информативного. И здесь он также сразу вот уже вам говорит о том, что он видит перед собой, что это за такой PDF-файл, то есть создает основное, так скажем, информационное сообщение о том, что вообще внутри него. И далее, что мы можем сделать? Вот я загрузил в него файл, и я пишу ему, скажи мне, какие вот слабые стороны у этого PDF-файла, и что можешь здесь улучшить. Я ему пишу, скажи, какие слабые стороны у этого файла, что можно здесь улучшить. И все. После вы задаете ему этот вопрос, и тут же он проанализирует сейчас все и даст вам рекомендации по улучшению. Ну, в целом, здесь и так уже как бы наглядно было понятно, что вот не хватает здесь вот панели навигации, и ее можно вот создать именно через вот это вот крутое приложение. Что вот UPDF говорит, файл в целом полезен и информативен, но есть ряд мест, которые можно улучшить, сделать руководство более точным, удобным и профессиональным. Вот далее он говорит, значит, слабая организация, информация подается списком, но местами разбросана и повторяется. Например, дать четкое оглавление, разделы и подзаголовки. Ну, то есть как раз вот речь идет о том, что нужно создать некую навигацию. И далее здесь он уже подробно залазит в то, что вообще в файле описано, раскладывает это и тоже дает дополнительные, так скажем, рекомендации. Вот короткий план улучшений, то есть переработай структуру, оглавление и вот четкие секции. Все, в общем, мы вот получаем такую крутую сводку. Это если у вас уже есть какой-то вот готовый PDF-файл, который вы хотите отредактировать и сделать лучше. Все, он ее нам дал. И что теперь дальше? Дальше я хочу сделать, вот чтобы вот эти штучки, так скажем, разделы навигации были кликабельны. И для того, чтобы вот просто, к примеру, мне нужно создать вот эту вот панель навигации, я выбираю здесь вставка редактирования страницы ссылки, выделяю вот нужный мне объект и после настройка страницы. И все, вот обзор кнопок у меня начинается вот здесь, вот обзор кнопок. И здесь также UPDF очень удобно вам подсказывает, вы наглядно видите, в какую страницу у вас будет идти ссылка вот с первой панели навигации. Все, нажимаете готово и все. После этого сразу эта штука становится кликабельной, вы можете здесь добавить еще какие-то дополнительные картинки и так далее, и сможете переходить просто по этой ссылке внутри PDF-файла. Давайте теперь просто я вам сразу покажу готовый вариант, что у меня получилось. И вот мы смотрим с вами на готовый результат. Я создал вот эту панель навигации. Теперь внутри файла все эти ссылки навигации кликабельные. И сразу можно перейти в нужный раздел. Вот, к примеру, нажимаю вот на этот. Все, мы переходим. Сразу здесь у нас можно вернуться назад в меню. Все, теперь файл уже имеет навигацию. Все это теперь более удобно и намного лучше работает. Вот такие простые вещи можно делать с UPDF. Также можно добавлять какие-либо вот картинки, вот эти вот штучки. Все это тоже было добавлено с помощью UPDF. Это все очень просто. Также все вот эти вот кнопки. Кнопку при этом UPDF создал сам. То есть эту кнопку я ниоткуда не брал, он может ее создать для вас сам. Сейчас я покажу, как это делается. Итак, как это делается? Сейчас я вам покажу. Значит, есть несколько вариантов. Само собой, мы можем просто, к примеру, выбрать инструменты, редактирование и вставить любую другую картинку. Эта вот картинка была вставлена, не сгенерирована. Просто можем вставить, к примеру, вот сюда, к примеру, вот такую картинку, и где вам нужно разместить ее в PDF-файле. Но это такой вариант, простой достаточно. Сейчас я вам покажу, как можно сгенерировать прямо внутри нужную вам картинку просто по промпту. Сейчас я вам покажу, как вот сделать вот такую вот кнопку меню навигации, вернуться. Я сделал ее просто через
AI водяной знак в UPDF. Это делается очень просто. Здесь вот вы выбираете инструмент, здесь выбираете водяной знак. Здесь вы нажимаете на водяной знак, и самое интересное то, что он добавляется и делается полностью по промпту, который вы ему предложите. К примеру, я ему пишу кнопка вернуться в киберпанк стиле красного цвета. И далее просто отправляю ему этот промпт. Все, далее UPDF сгенерирует 3 варианта различных водяного знака. Ну, в данном случае мы будем использовать это как кнопку для нашего PDF файла. И все. Это очень удобно, вам не нужно искать какие-то картинки из интернета для того, чтобы их добавлять самостоятельно, и это будут как бы не совсем как бы водяные знаки. А здесь вы можете сгенерировать, так скажем, авторский, индивидуальный водяной знак и прикрепить его там, где вам нужно. И вот он нам создал 3 разные кнопки. Мы можем выбрать, которая нам нравится, например, отвернуться, и просто добавляем ее теперь в том месте документа, где нам это необходимо. Также мы можем вообще по всему документу ее вот так вот сделать, либо только в каком-то отдельном месте, ну вот, например, вот здесь вот внизу. И размер также можем сделать больше или сделать ее меньше. Ну, в целом все, и после я вот добавил также, как вам показывал, ссылку именно на вот эту кнопку, разместил на тех страницах, где мне это нужно, как вот, к примеру, вот здесь меню навигации вернуться, и все. И после этого получилась вот такая вот у меня панель навигации в файле, и все работает. Еще в UPDF есть такая интересная функция, чтобы запаролить свой PDF файл, и к нему имели доступ только те пользователи, у которых есть пароль. Для этого просто здесь вот нажимаем на инструменты и выбираем установить пароль. Также здесь мы можем выбрать пароль для открытия документа, либо пароль для изменения прав доступа. Тут можно также еще выбрать уровень шифрования, но если вам это не нужно, можете оставить все это по дефолту. И здесь просто добавляем пароль, к примеру, там 1, 2, 3, 4, какой-нибудь восклицательный знак. Смотрим, как это выглядит, подтверждаем пароль, нажимаем сохранить, а после нажимаем сохранить как. У вас сохраняется ваш файл. И все, после этого вот он сразу вам предлагает ввести пароль, чтобы открыть документ. Вы вводите пароль, нажимаете разблокировать и получаете доступ. Но также это касается и просто файлов вне программы UPDF. То есть если кто-то захочет открыть ваш PDF файл, который вы ему пришлете, он нажмет на него, и перед ним откроется вот такое вот окошко, где ему также предложится ввести пароль. Он вводит пароль, открывает, и вот файл уже перед ним. Он имеет к нему доступ. Вот такая вот удобная функция у UPDF. Можно запаролить свои файлы и ограничить к ним доступ. Еще мы можем просто, вот, к примеру, выделять вот в файле надпись какую-то и попросить сразу перевести на нужный язык. Это тоже, кстати, очень удобно. Просто выбираете, на какой язык вам нужно перевести то, что написано в файле. К примеру, здесь с русского на немецкий, и сразу происходит перевод. Также можно выбрать любой другой язык, и он поможет перевести вам прямо внутри вот PDF файла сразу на нужный текст. После этого можно будет просто скопировать и заменить по всему файлу. А теперь я вам покажу еще одну удобную функцию, которая позволит вам перевести ваш PDF файл на любые языки абсолютно. И вам не нужно будет самостоятельно с каждой страницей разбираться, что-то переводить, вставлять, а сделать это полностью автоматически. Заходим здесь вот в UPDF AI и далее вот выбираем перевод PDF. Далее выбираем язык, который вам нужен, к примеру, английский, и выбираем страницу, которую нужно перевести, ну, например, весь документ. И нажимаем просто кнопку «Перевести». Далее выбираем «Сохранить файл», здесь он уже сохраняется на том языке, который вам нужен, и просто кликаем «Сохранить». Все, и вот UPDF перевел файл на английский язык, все страницы файла теперь переведены на английский, мы это видим, это экономит просто очень много времени, вам не нужно самостоятельно теперь переводить каждую страницу, либо отдельно делать это в каком-то переводчике. Все это можно сделать прямо вот внутри UPDF. А теперь я вам покажу функцию, как можно заменить фон внутри вашего PDF файла. Здесь у меня уже есть вот такой вот серенький фон, который я использовал. Его можем просто взять и удалить. И теперь зайти в инструменты, здесь выбрать фон. Здесь выбрать AI фон, либо добавление фона какого-то готового. Добавление фона готового, он предложит вам вот такие вот макеты. Можно их использовать, но можно выбрать вот эту функцию и здесь прописать промпт, то, каким вы представляете, какой вам нужен вообще в принципе фон в вашем PDF документе. Давайте, допустим, напишем, сделай черный фон
в киберпанк стиле с очень красивыми рисунками. Это очень плохой промпт, без полета какой-либо фантазии. Добавим здесь еще что-нибудь такое, типа вот технологии. И видите, дополнительно он помогает прописать сразу, что будет в этом промпте. Вот, допустим, во время технологии он прописывает глубокие синие линии, имитирует печатные платы, создавая высокотехнологичную эстетику. Это вот очень удобно, даже в плане того, когда вы создаете промпт, и у вас немножечко там не хватает фантазии. Далее мы нажимаем кнопку «Создать», и все. И теперь UPDF генерирует нам этот фон. Сейчас мы получим результат. Все, вот он создал нам 3 варианта того, что мы можем использовать. Выберем, например, вот этот. Все, и после, вот вы видите, он заменяет полностью фон на вот такой вот красивый, сгенерированный, который мы прописали в промпте. Это тоже очень удобно, и это позволяет сделать ваши документы более уникальными и без каких-то там, так скажем, сложностей, чтобы самостоятельно подбирать картинку под фон, искать ее в интернете и так далее. Это очень удобно. Теперь давайте просто вкратце пройдемся по функциям вашего личного ассистента UPDF AI. Здесь вы нажимаете кнопочку эту и видите то, что он вот вас приветствует. И здесь во вкладке «Общаться» он вам сразу показывает, что основное он может. Вот здесь основное — это перевод, я вам уже показывал. Далее также он может создавать резюме, извлекать ключевую информацию из вашего текста, какое-нибудь краткое изложение, что вообще у вас там в вашем PDF-документе творится. Он может объяснять вам даже какие-то темы. То есть если у вас есть какие-то вопросы во время дополнения, так скажем, своего PDF-файла чем-то, то вы можете задать ему вопрос, он подтянет эту информацию из интернета и даст вам уже какой-то более понятный ответ. Также UPDF может помогать вам писать определенные статьи по определенному плану, который вам нужен, либо редактировать их, но это в целом и так уже понятно. И самое главное, нужно понимать, что прежде чем вы задаете ему вопрос, обязательно загружайте в него PDF-файл, так как у UPDF нет доступа к вашим PDF-файлам на компьютере. Это происходит только в тот момент, когда вы их загружаете в него, как вот здесь. На этой неделе я действительно поработал с UPDF. Если вы устали от дорогого, медленного программного обеспечения для работы с PDF-файлами, то UPDF действительно изменит ваш опыт. Для вас у меня есть специальное предложение. Переходите по ссылке в описании, оно ограничено по времени. Пробуйте сами, пишите в комментариях, изменило ли это ваш рабочий процесс так же, как и мой. На этом все. До новых встреч. Пока.